Я к пронзенным ногам преклониться хочу, сокрушение сердечной просьбой, осознав, что подобен тому палачу, кто убивал в сердце Господа гвозди. О Иисус, упрезри на смиренный мой плач, приближаясь к Тебе пять за пятью, понял я, что мой грех — жесточайший палач, пригвоздивший Тебя на распятие. За Тобою идти я хочу, мой Господь, устремляясь к святым Твоим дивным. Но как часто желает греховная плоть украшением быть диадимой. К небесам зор с надеждой пытаюсь поднять, и по кручам карабкаюсь снова. Но вдруг падаю вниз, сознавая опять, что колючка в венце я терновом. Помоги мне, Господь, пробираться вперед, верю, что бы со мной ни случилось, возлюбивший меня в вечный дом приведет. Надо мною всегда Божья милость. Люблю порой в уединении я ниц перед Отцом в сердечном трепетном волнении припасть к земле своим лицом. И долго так лежать в сознании своих проступков и грехов, в молитве скорбной и в рыдании взывать к Отцу без всяких слов, просить о силе, о освящении, о сораспятии с Христом, чтобы потоки вдохновения лились широким бы руслом. Я знаю, Бог любовью вечной мне Сына в жертву подарил, и благодатью бесконечной в Нем все грехи мои простил. Но все ж в своем земном скитании порой я плачу в тишине, то о грехах, то о роптании, то о невзгодах всей стране. Мне это много помогает, смирение в сердце тихо льет, любовь и веру углубляет и ближе к Господу ведет. Слава Господу!